Видели, как храпят коты? Я думал, что котики вообще не храпят. Конечно, можно показать коту видео, Как избавиться от храпа всего за 3 минуты в домашних условиях? но ему это вряд ли понравится. Представьте хозяйку такого кота ночью. Самое главное, с таким котом в поезде не поехать. Да и вообще. Как бы сильно ты не уставал, ты никогда не устанешь так, как кот, который ничего не делал весь день.